Знаете, уже появилась такая пословица надо вооружаться брату ворот. Как бы, э -э, не знаю, нас задерживали в свое время казаки, то есть они сначала были там вели наиболее агрессивно, местная самоборода так называемая, и с применением оружия стреляли по машине, э -э, ложили на землю, мешки. Э -э, очень сильно э, наибольшее применение силы, конечно, было во время допросов. То есть применяли, вставляли там пистолеты в рот ребятам, э, автоматами стреляли прямо в этом самом, э, били, били и дубинками и так по-разному били. То есть э, жестокость. Э, все, все раскачка производилась и психологическая, то есть там заходила женщина, я ее не видела, был в маске, а ребята видели, которые были в маске, такой одеты в рясу, в кедах, там в челме, как Чеченко, и там какие-то вопросы, ответы на вопросы не нравились, сразу ребята избивали, ну то есть чего-то конкретного ответа этого они получать не могли. То есть я не понимал, на самом деле, чего они хотели добиться, потому что мы объективно не знали ничего. Мы ездили просто в части, приезжали, где-то были какие-то контакты, развели гуманитарную помощь, пытались привязать что-то там с правому сектору. То есть вот это у них была просто как красная тряпка. И далее. То есть для чего это делалось, было непонятно. На самом деле простые российские военные, которые нас возили, они были наиболее адекватные и не применяли никакой глобальной силы. То есть солдаты, не они вот нормально, в целом жестко, но нормально относились. А вот те, кто пытали, ФСБшники, грушники, вот они применяли там изощренные какие-то действия.